ahead. Let's look there, ready? Set. Вот это хорошее. Похоже на форель. Тоже радужная. Радужная форель. Нажим обу. Голова прямо спрятала. Нажим бацера. Веру форель. Здесь одна форель. Форель. Нормально, форель. Так его на сыр. На сыр попался. Радужная форель. Хорошая. Нормально. Пробовал на воблер, на вертушку, на мушку. Не клевало сейчас. На сыр клюнуло. У меня червя нету, поэтому на сыр попробовал. Вот такой форель. Вот такая форель. Глубоко захватил. Вот ловим вот такой сыр. Одну форель не поймали. Насаживают легко, как тесто. И хорошо держится. Форели я сейчас поймал. Голову хорошо клюет иногда. И вся мирная рыба. Была поклевка. Есть маленькая голавлик, наверное. Да, голавлик. Ага. Два раза клюнуло. Ага. Третий раз. Прямо. Что-то хорошее, похоже на форель. Моя форельная. Думаю, что форель. Да, точно форель. Пятнистая форель. Сачок не надо. Вот такая. Хорошо зацепилась. Здесь хорошее место, но у меня 10-15, чтобы здесь покидать. 19:50 сейчас. Самую большую форель, по-моему, я здесь поймал. Ну так, пойду домой. Уже темнеет. Короче, примерно 5 часов я порабочил. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Почти 6 часов порыбачил. Ходил. Был два схода. Один точно форель. Две форели поймал.
Ну и еще маленькие голавлики. Так, опять это за мной. Вот по дороге чуть выше побросаю и все. 5 минут. Не знаю, есть ли место здесь покидать. Теперь сразу пылина начинается. Думаю, можно покидать. Отсюда можно. Это дерево упало примерно 2 года назад, по-моему. Так, здесь глубоко. Буду упасть. Здесь, наверное, 2 метра, наверное. Так. Вот это самое лучшее место. Ага, уже сразу поклевка была. Но как его вытащить, это уже вопрос. Так, надо сучок поближе брать. Заброс была поклевка. Вот здесь прямо под ногами ушла, сошла. Вряд ли клюнет еще раз. Есть, это не та, наверное, маленькая. А, конечно, не та. Это слишком маленькая. Маленький головлик. Форель. Прямо подлегаю. Вот такой. Такая форель, тоже радужная, радужная форель, хорошая, теперь можно и домой. Это 1,5 километра надо идти. Сегодня воскресенье, точно не знаю, по-моему, ну, май 4-й, 5-й, май, может и 6-й.